Гребень, поддон. Сейчас заводить будем, кировец, после ремонта. Что-то с двигателем тут. Это у нас Ваня тракторист. Но уже получше стал крутить. Да, только сейчас прокачивать солярку. Ну да. Почти схватил, я думал, сейчас схватит. Сейчас он прокачает солярочку. У нас тут на улице снег фигачит. Сегодня 13 марта. Ну сегодня потеплее. Вчера было ветер и холодно. Вон там белорус попер за соломой. Вон. Либо аккумуляторы что-то дохленькие, еле крутятся. Дымок какой-то появился. А, сука! Ща провалился. Прокачиваем топливную систему. Пузырьки у нас еще двигаются. Но уже насос качает. На улице. На лампу не течет солярка, прокачает солярку. Нет, на лампу не идет. На шланг только. О май гад. Да не, еще поднабралось давление чуть-чуть. Воздух еще фигачит. Вон там солнышко еле светится. На улице снег идет. Ни черта. Там уже лужа целая. Лужа, еще долго-то. Все равно чувствуется, да? Ага, слабо, она какая-то прерывистая. Ну да. Идет, то не идет. Давай! Что-то не хочет схватывать. Все, аккумулятор сел. Дымок пускает. Аккумуляторы сдохли. Бобик сдох. Че, аккумуляторы нести, да? Походу, да. Хотя бы можно было по один поменять. Слабенький он тот. Короче, пока крутили, они подсдохли. Крутило все заебись. Блять. Пещера, да? Что делать? Другой аккумулятор есть? Инженер есть, он тебе даст. Не даст? Не знаю.
Снова на улице зима. Снег метет. Трактор не завели. Аккумуляторы посадили, сейчас на зарядке стоят. Это у нас тут чермет. И что осталось от чермета? Так что будем заводить после выходных. Не знаю, снег видно, что метет оттуда, ветер дует с юга. Ветер и снег фигачит. Подтащили диски. Диски будем ремонтировать. Киреец тут у нас. Тракторист там химичит, что-то делает. Короче, сегодня вы не увидите, как мы его запустили. Чё там, Ваня? Ванек. Пердунок.